А если вы часто ходите в походы или вам нужно приготовить еду, когда нету газа и света, возьмите этот вариант приготовления пищи себе на вооружение. Копаем костер разведчика. Одну яму копаем сантиметров 50, а вторую копаем под углом к первой. Таким образом мы получаем сквозное отверстие между двумя ямами. И это обеспечивает прекрасную тягу для вашего костра. А теперь осталось его только протестировать. Ну что ж, поехали. Закладываем наши дрова, распаливаем снизу и готовим макарошки в казанке. Костром разведчика называется, потому что практически не видно дыма. Лучше, конечно, готовить у подножья дерева, чтобы остатки дыма расходились по стволу. Но сейчас у нас посещение лесов запрещено. Эффективнее копать на склоне, но можно и на ровной поверхности. А у меня много идей, и я буду рада, если вы меня поддержите своим лайком и комментарием. Всем спасибо!